Так, никому не мешаю. Красный сигнал светофора. Останавливаюсь перед стоп-линией, не заезжая. Молодец, умница, сынок, умница. Ждем зеленый сигнал светофора, на желтый не едем. Умница, молодец, сынок, молодец. Включаю поворотник и аккуратно перестраиваюсь, преждевременно убедившись, что там никого нет. Молодец, умница. Выучить правила дорожного движения совсем не сложно. Но есть одно правило, которое многим запомнить никак не удается. Это помеха справа, останавливайся. Все. Эрик, где у тебя правая щека? Здесь. Помеха справа. Мам, хватит. А я запомню. Хватит. Где у тебя правая щека? Здесь. Помеха справа. Да мама, что ты делаешь? Мам, хватит. Да как хватит, если не можешь выучить, где правая? Помеха справа, хватит. У этого метода есть один минус. Остальные правила можно забыть.